Когда люди слышат слово «изразец», обычно их ассоциации приводят к чему-то классическому, к чему-то в русском стиле, к чему-то, может быть, расписному. Но мало кто представляет при слове «изразец» вот такую керамическую облицовку. Но на самом деле это тоже изразцы. Это изразцы в современной коллекции, которую мы назвали Rollers. И сделали мы ее специально для выставки Open Village, где мы выставляем этот камин, этот дровяной камин, в доме строительной компании Holzbalken. Конкретно для этих изразцов мы использовали специальную полупрозрачную глазурь с эффектом небольшого разнотона, что придает нашей керамике ручной работы природную естественность. А благодаря волнистому рельефу разнотон усиливает игру света на гранях керамики. А еще фишка этой коллекции в закругленных гранях, причем не только угловых элементов, но и других поверхностей. В данном случае это дополнительно связывает керамическую облицовку с различными деталями интерьера, такими как дверные наличники и мебель. В целом камин выполнен из различных материалов, которые гармонично перекликаются друг с другом. Так, основная облицовка выполнена из керамики ручной работы, основание облицовано керамогранитом, а еще здесь металлическая топка, металлическая ниша дровника и стильные металлические конвекционные решетки. Все эти элементы камина выполнены так неспроста. Дизайнер Юлия Борискина связала таким образом камин с остальным интерьером. Кстати, спасибо Юлии за возможность совместно поработать над этим интересным проектом. Ну и как обычно, все работы по этому камину мы выполнили с нуля и под ключ. То есть установили топку, установили дымоход, подключили топку к дымоходу, установили изоляционный короб, изготовили изразцы и выполнили монтаж изразцовой облицовки.